дорогие, едем на ритуальный выезд в Мавон. Набрала целый мешок на свидание всякого старого барахла. Главное, не забыла носки бывшего. Их надо сжечь в первую очередь. Прям вот. В общем, готовимся к выезду. Будем делать сейчас письма с благодарностями, свечи, желаний. И, в общем, поедем шаманить на природу с шаманскими бубнами. Я уже соскучилась по всему этому делу на самом деле. Вас приглашаю на курсы по ведьмовству, по работе со старыми богами, со старыми потоками. А также 2 октября стартует курс по алхимии Таро. Можно еще запрыгнуть и трансформировать